решили провести семинар. То есть я тренирую всадников, пассажей, школы. У нас грандиозные планы на будущее, но пока есть время, пока мы не начали выступать в Европе, потому что сейчас начинаются турниры, подготовка к Олимпиаде. Есть время посвятить вот как-то нашим соотечественникам. Как проявляют себя соотечественники? Вы знаете, хорошо. Я еще сегодня не очень много народу тренировала, но мне понравилось. Очень слушают, стараются делать. Ну и вообще в целом в России намечается, конечно, тенденция на улучшение. Это очень положительно. То есть, во-первых, как-то поменялась психология всадников. Они очень хотят учиться, действительно хотят что-то менять, потому что уже, наверное, все наконец-то поняли, что менять уже что-то надо. И в целом, если мы сейчас смотрим чемпионат России, то гораздо больше процент уже хороших всадников. То есть даже всадники-то, может быть, и всегда были хорошие, а имеется в виду уже достойных выступлений, которые можно уже как-то вывозить в Европу и показывать там. Пандемия сыграла роль нехорошую. В любом случае, у нас целый год не было турниров, и мы сколько не собирались, чем ближе к турниру, и вот меняют. Приближаются к следующему турниру, и вот меняют. И, в общем, дошли мы до того, что мы в феврале вот уже полетели даже в Катар, чтобы уже хоть куда-то выбраться, потому что, конечно, это не дело. Если действительно мы поедем на Олимпиаду или на Европу, или еще куда-то, надо выбираться из дома. Лошади с большими глазами. Год не выступали, и надо уже хоть где-то начинать было выступать. Единственное, чего для нас, наверное, всех конников хорошо было в пандемии, это то, что не запретили заниматься животными, потому что некоторые люди просто сидели в своих квартирах и сходили с ума. А мы все-таки могли всегда выйти и заниматься своим любимым делом дальше. Расскажите про турнир в Катаре. Да, турнир был отличный, жаловаться не на что. 5 звезд турнир, 5 звезд отель. Единственное, опять, это пандемия, 150 тестов, до того, после того и вместо того. Нам сделали карантин, нас не выпускали из карантина, мы могли быть только или в отеле, или на базе. И автобус, который нас возили, мы даже не смогли выйти в море, хотя погода была хорошая, и просто посмотреть, ничего этого у нас сделать не получилось. А что касается самого турнира, организация была, конечно, очень на высшем уровне. К нам на этап Кубка мира собираетесь? Нет, потому что сейчас обязательное условие перед Олимпиадой 2 месяца находиться в карантине в Европе лошадям. Поэтому Технически невозможно. так или иначе не ездить.